Ну а мы с Боливаром без прицепа, на одной голове, газуем на ремонт, наш любимый сервис. Как думаете? Truck Motors. Но в этот раз, я знаю, ребята справятся с задачей. Нужно найти утечку. Ну и надеюсь, электрик ее найдет. Я считаю, что это генератор. Вот посмотрим, что это такое. Сейчас засада была с прицепом. Минус 20 на улице. Лапы замерзли. Не могу опустить и все. Но не хватает мне силенок. И задыхаться сразу начинаю. Спасибо ребятам из Ярославля за помощь. Опустили мне лапы. Выскочил из-под прицепа и вот газую в сервис. Поздновато, конечно, я еду. И сегодня вряд ли они что-то там найдут мне. Ну ладно. Все лучше, чем ничего. Забыл заснять свое торжественное прибытие. Ну, в общем, торжественно прибыл я. Ну что, друзья, всем доброе утро. Проснулся я в сервисе Truck Motors. Стоим, ждем, пока нас не загоняют. Молотим, заряжаемся. Ой, как надоело просыпаться ночью, заводиться, глушиться. Все мне говорят, не глуши, поставь ее на постоянку. Не могу я спать, когда она. Тут еще в этом К5 это ранняя генерация этого автомобиля. Ну, уже не совсем ранняя, но все равно ранняя. Тут улучшили некоторые моменты по сравнению с самыми первыми. Например, блок зарядки поставили, что не надо к аккумуляторам лезть, чтобы зарядиться или прикуриться. Но круиз-контроль здесь организован так, что нельзя добавить обороты. То есть стоять на холостых нельзя, это вредно, но добавить обороты круиз-контролем тоже нельзя. То есть, соответственно, круиз-контроль, ну я сейчас покажу. Соответственно, круиз-контроль у нас организован вот так вот. Палка, кресло, ну и вот я держу там в районе 750-800 оборотов. Мало, конечно, но вчера заказал Бургер Кинг, есть очень хотелось, привезли, все вообще красота. Бутерброды еще остались, заказано с запасом, так что сидим, ждем. По книжке надо 1200 там оборотов, 1100-1200 оборотов на холостых держать. Столько солярки и так и не спишет. А я в Truck Motors. Сейчас попьем кофейку и будем сидеть на удобных диванах. Рюкзачок. Выехал из Truck Motors. Поменяли мне два аккумулятора. Оба, и новые, и старые. И новые, и старые аккумуляторы на мостике везу на базу в АТП. Пока ничего сказать не могу, потому что, ну что, я завелся в теплом боксе и выехал. И вот еду. Как бы пока результатов никаких, но сегодня без вообще вопросов, претензий, проблем. Пока. Единственное, что, ну это я думаю, вот черт, в общем, долго согласовывали, и я думаю, что это не вина ничья, а так просто текущая ситуация. Не знаю больше, что добавить. Едем дальше. Надо еще подготовить прицеп. Загрузка на сегодня, на вечер. Но сегодня грузить не будут. Будут грузить завтра. Логист все поменяет. Нужно подготовить прицеп к погрузке шинами. Будем грузиться на Кардиане. Добрые друзья. Ну что, Truck Motors в этот раз молодцы. В общем, сижу на базе, готовил прицеп. Ой, ребята, я не знаю, кто там что говорит. Штора, чтоб она зашторилась вообще. Не мое это уже. Не хватает здоровья.
Вот, но готовил, делал обрешетку, завтра вести шины. Сделал. 2,5 часа делал. Короче, вот такой довольный и злой. Но 3 часа прошло, как я заглушил машину. Приехал, зацепил прицеп, заглушился его и занимался обрешеткой. Работает холодильник, притом так нормально работает, на 5. Ну, на средней мощности, так скажем. Плюс работает автономка и работало все время освещение кабины. Ну, забыл выключить. Сейчас 24,6 по моему показометру и 24,8 по КамАЗу. Ну, вот. Ну, надеюсь, все, на аккумуляторах дело закончится. Дай бог. Все-таки надо было в Саратове там заругать их сурово. В этот раз Truck Motors молодцы, а сервис в Саратове лохопеды, потому что нагрузочной вилкой тот аккумулятор, который он держит нагрузку, но он емкости не имеет. С какой-то определенный период времени, ну, он держит нагрузку под нагрузочной вилкой. Все. На этом, наверное, все. Я надеюсь, до утра хватит. Ребята, подскажите, сколько на улице градусов? Вот такие вопросы тоже бывают в эфире. Сколько градусов? Вот. 15-16 полагает. 15-16. Ну вот. Короче, не жарко. Ну вот. Такие дела. Так что привез аккумуляторы. В общем, что-то сегодня день такой. И штора нет. Все. Нет. Никогда больше. Никогда больше. Еще один геморрой со шторой. У меня отклепались там 2 клепки. Не у меня, это не мой прицеп. Отклепались 2 клепки на крыше. Надо. Короче, она сморжопилась там сзади. Надо будет делать. Ладно, главное загрузиться. Вот там внизу. Вот здесь. Вот тут. Телеграм-канал. Ссылка ниже. Всем хороших дорог. Ровных и гладких. И чистых, шершавых. И интересных направлений не только за рулем.